Виктория, здравствуйте. Здравствуйте. Мне вот сложно представить, сколько времени в году вы проводите на работе и сколько дома. Мне кажется, работа – это для вас уже давно жизнь. Те объемы душевного тепла и сил, вложенные в работу, тоже очень сложно посчитать, наверное, невозможно. Но можно представить, если оперировать цифрами. У нас год с вами завершился. Давайте попробуем какой-то, может быть, итог подвести. Если мы говорим, в принципе, плюс-минус о какой-то цифре, то это наверняка где-то десятки тысяч человек, которым мы помогли. Помощь была самая разная. Кто-то на постоянной основе получает от нас какую-то помощь, кто-то какие-то подразделения, если мы говорим о военных, то на постоянной основе мы им передаем гуманитарную помощь. Есть те, которые пришли, обратились к нам единоразово. Есть случаи, когда добровольцы собираются, у них нет ни денег, ни выплат, еще ничего, но они через неделю, завтра, послезавтра уезжают, мы помогаем им и предоставляем то, что им необходимо. Десятки тысяч человек, которым мы помогли, это только подразделения, их семьи. И 18 тысяч прибывших людей на территорию города Севастополя, которые все обратились к нам, с кем-то мы писали заявление, кому-то оказывали психологическую помощь. У нас на постоянной основе, знаете, что Павел Юрьевич Буцай ведет приемы непосредственно людей. У нас работают юристы, которые тоже еженедельно принимают людей, консультируют их. И культурные мероприятия, которые проводятся, тут тоже не считаем, потому что их за прошлый год было достаточно большое количество людей, которые посетили это мероприятие. Мы в прошлом году проводили концерты для парней в госпиталях. Это тоже определенный пул ребят, которым мы помогли в какой-то степени, которым уделили внимание, которым подарили, наверное, чуточку тепла. И наверняка тонны гуманитарных грузов были отправлены. Смотрите, на ноябрь мы даже делали такую сводку. На конец ноября гуманитарная помощь, то, что выдали мы людям здесь, потому что изначально у нас выдавались продукты, потом, исходя из количества людей, которые к нам приехало, и количества того, что приносят люди, у нас продукты перестали выдаваться. Сейчас только льготная категория людей. Сейчас в основном это вещи, канцелярия. На конец ноября у нас гуманитарной помощи для, будем называть их переселенцами, было выдано порядка 240 тонн. Если мы говорим за гуманитарную помощь парням, то это уже под 600 тонн то, что мы передаем, и это еще без учета того, что мы передавали парням на реабилитацию, которые находятся в городе, и те, которые находятся в полевых госпиталях. Хочется о людях поговорить, которые все это делают. Волонтер – это же особенный человек, который в ущерб основной работе или возможному заработку готов помогать. Каким нужно быть? И есть ли, может быть, люди, которые хотят быть волонтерами, но не могут? По вашему опыту, какие это люди? Это люди, которые, как вы сказали, в ущерб своему основному заработку, своей работе. Это иногда даже в ущерб самому себе, либо своей семье. Потому что волонтерство занимает очень много времени, и если ты посвящаешь себя ему в полной мере. Волонтер – это, наверное, тот человек, который готов дарить радость, добро, тепло другим людям. Это человек, который отзывчив, который обладает такими качествами, как милосердие, терпение, потому что, наверное, без этого никуда. И очень много бывает моментов, когда терпение играет ключевую роль в волонтерстве. Человек, который с добрым сердцем и готов помогать, готов всегда идти и бежать на помощь. Правда, пропускают через себя огромное количество эмоций, и я даже знаю, что девочки на ресепшене принимают до или более 100 человек ежедневно, Что помогает справляться с такой нагрузкой, как думаете? Несомненно, это отдых, но все равно, наверное, в нашем случае очень повезло с коллективом, потому что, когда ты приходишь на работу, неважно, это волонтерство, это твоя основная работа, там, где любимый коллектив, у вас в атмосфере дружба, уважение, поддержка, это, конечно, дорогого стоит. У нас очень часто бывают
пятиминутки, когда есть какие-то неточности, вот, девочки выговорились между собой, и мы пошли дальше работать. Как бы нет никакой обиды и нет никаких недоговоренностей в коллективе, поэтому, наверное, одной из таких мотиваций это работа, и это коллектив, и, ну, понятное дело, без каких-либо там, не без плюшек, там, благодарности и все остальное, конечно, не без этого, но все равно для меня, наверное, самым таким ключевым, когда тебе нужно как-то более-менее отдохнуть, но это, наверное, коллектив и, конечно, уехать куда-то отдохнуть от того же самого коллектива, потому что постоянно каждый день находиться в одном графике, но это тоже иногда устаешь. Коллектив в штабе «Мы вместе» действительно очень слаженный. Но бывает ли такое, что люди все-таки сходят с дистанции и не выдерживают напряжения? Бывало такое, потому что работа действительно сложная, и ну, это в первую очередь общение с людьми. Кому-то это нравится, кому-то это не нравится. Есть люди, действительно, которые вроде как бы я готов, но когда дело доходит до непосредственно работы с людьми, они понимают, что нет, я устаю от этого, я не готов к этому, они отходят, говорят, вот дайте нам какую-нибудь другую работу, не знаю, там, сортировать гуманитарную помощь, как-то минимизировать общение с людьми. Кто-то говорит, вот я хочу там участвовать в мероприятиях, хочу быть автоволонтером, ездить там к бабушкам, к дедушкам, забирать гуманитарную помощь, привозить. Ну, то есть есть люди, которые просят какую-то другую работу, есть те, которые, скажем так, уходят, но потом через какое-то время возвращаются. Бывают такие моменты, когда люди хотят, готовы помогать, но исходя из своей учебы, там, экзаменов, они не могут большое количество времени уделять. Отдельное, наверное, направление, да, такое очень объемное и серьезное, это работа за ленточкой в зоне СВО и на тех территориях, которые сейчас стали частью Российской Федерации, на освобожденных территориях. Коллектив, который не имеет, наверное, отношения к военному делу. Да? Сложно ли было решиться? Как вообще решались? Много ли желающих было работать именно там? Ну, вы знаете, что у нас летом, в прошлом году была команда волонтеров, которые были в Запорожской области. Волонтеры ездили непосредственно на пункты в Красноперекопск, в Джанкой, ездили в Ростовскую область, помогали, как только начали уже там массово приезжать люди с городов Украины, с освобожденных территорий. Там нужна была помощь. Естественно, мы откликнулись, мы помогали. Если мы говорим за работу непосредственно доставки гуманитарной помощи для парней, несложно на это было решиться. У нас от штаба на сегодняшний день на постоянной основе, скажем так, за ленточку ездит это 3 человека. Вот. Есть те, которые ездят там по мере своей возможности, но если в среднем мы округлим, то это порядка 10 человек, которые ездят на Херсонское направление, на Запорожское направление. Есть люди, которые там иногда катаются в Луганскую либо в Донецкую Народную Республику. Там мы в основном доставляем адресные посылки, в том числе, как и Запорожское и Херсонское направление. У нас поступают заявки, к примеру, у нас стоят коробки от семей военнослужащих, адресную посылку передать непосредственно кому-то из их родственников. Мы привозим, из рук в руки отдаем. Либо это непосредственно гуманитарная помощь для всей роты, для всего взвода. Но мне решиться было на поездку вообще несложно. Я очень долго к этому, скажем так, шла, собиралась, думала, размышляла, но всегда получались какие-то перипетии, где-то что-то, то совещание, то куда-то в командировку нужно было уехать. И получилось так, что как раз перед Новым годом мы очень долго собирали подарки для наших парней, и получилось так, что я поехала. Планировала одну поездку, получилось 3. Поэтому, наверное, когда ты приезжаешь туда, ты ощущаешь немножко другую всю атмосферу мира. Ты увидел там парней, которые находятся там, которые постоянно под опасностью, и ты находишься здесь, ты видишь, общаешься здесь с ребятами, которые, в какой-то степени это тяжело. Люди у нас в городе все как одна семья кооперируются, создают сообщества, помогают, кто-то делает сухие борщи, кто-то вяжет носки, может быть, какая-то инициатива особенно вам лично запомнилась, осталась в сердце? Они все важны, несомненно, но, наверное, очень огромный отклик получили мы, когда одна из бабушек говорит, я хочу
хочу вязать носки. Дайте мне только пряжу, потому что у меня нет возможности. Тогда, когда мы опубликовали этот текст, очень многие люди откликнулись. Кто-то приносил пряжу, кто-то сразу начал приносить носочки. У нас есть наши передовые бабушки, которые, кто-то из них вяжет по 220 пар, там, да, уже принес там с октября месяца, кто-то там по 20 пар изначально приносит, кто-то приносит по несколько там штук, но все равно это большой, наверное, вклад в то, что они делают, потому что, ну, не просто не связали и отдали, каждой паре носков они относятся с любовью, с трепетом. Они вкладывают туда шоколадки, они вкладывают туда, пишут от руки письма. Они начали, кроме носков, уже вязать балаклавы, наколенники, налокотники, кто-то вяжет пояса. Тут они подходят с таким, я даже не знаю, любовь, трепет, понятное дело, но с таким рвением к тому, чтобы как-то поддержать и помочь. Вот у нас есть Ирина Михайловна, вот, которая 220 пар уже связала, она все время говорит о том, что, знаете, если не будет пряжи, я не буду вязать носки, я поеду к парням на фронт, потому что я хочу помогать, я понимаю, я знаю, что я нужна им, и я готова помогать, я хочу помогать, поэтому мы ей все время говорим: Ирина Михайловна, подождите, давайте вот мы пряжу попросим у людей, если нет, мы ее закупим, вы вяжите, потому что что-то уходит парням в госпиталь, потому что, ну, многие приезжают вообще без всего, и мы передаем там адрес на посылки. Наверное, это одна из таких инициатив, которая, наверное, запомнилась и работает по сегодняшний день. Поделитесь с нами планами, что дальше и какие проекты нас ожидают в будущем году. Наверное, ключевым проектом прошлого года, в ходе специфики прошлого года у нас курсы начальной военной подготовки «Рокот». Естественно, что мы 30 декабря, я не скажу так, что подвели итоги и закрыли проект, нет, это как бы был такой предварительный этап. Вот. Сейчас у нас курсы набирают больше оборотов, сейчас у нас новые темы, вы сами являетесь участницей курсов, и сейчас у нас, скажем так, новые площадки, новые тематики не только для женских групп, но и для мужских групп. Планы на будущее, на этот год. У нас сейчас как раз пишется ряд проектов, которые мы планируем реализовать в этом году, но скажу так, что из прошлых, которые у нас были в прошлом, позапрошлом году, это школа ораторского искусства, школа парламентаризма, это школа медиа, которая у нас была в прошлом году. И, естественно, это наши проекты постоянные, это Севастополь, патриотическая столица России, это «Стоп мошенник», это профилактика мошенничества, экологические направления, там, да, субботники по переработке, мастер-классы по переработке вторсырья, вот. И, естественно, наши курсы, которые «Помоги первым», это помощь, оказание медицинской помощи и так далее. Ну и гуманитарные проекты также будут продолжаться. Конечно, это просто у нас на потоке, и это мы не выделяем как в отдельный проект, это просто, наверное, уже наша постоянная работа. Спасибо большое, Виктория, за интересную, содержательную беседу. Вам и вашей команде удачи, сил. Спасибо большое. Да, и вдохновения от того, что вы делаете.